тоже Даня. Добро пожаловать в наш второй влог путешествий по Америке, точнее наша жизнь, как мы перевозим люксовые автомобили на траке и на трейлере. Сейчас мы держим путь в Нейплс из Майами. Нейплс — это город на восточном побережье Флориды. Мы едем из Майами, то есть западного побережья, просто так и прямая линия через весь штат. Едем мы забирать две машины в этот раз. Какие, покажу чуть попозже. Это продолжение того же дня, на чем мы закончили в первом влоге. Если вы еще не видели, обязательно посмотрите, там все более подробно. Нам осталось ехать 50 минут. По платной трассе ехать 1,5 часа, по бесплатной около 3. Разница всего $15. $15, и у нас поджимает время, поэтому мы решили побыстрее доехать. Ну это в любом случае резоннее заплатить $15 и сэкономить 1,5 часа. Ну да. Так что покажу вам, когда уже приедем, какая там будет первая машинка. Итак, мы на месте. Мы приехали в частный дом. Его в таком свете вряд ли будет видно. Забирать машину. Даня тут готовит трейлер. Опять-таки тоже мало что видно. Там огоньки дома. В принципе, все, что я могу вам показать с таким освещением. Для тех, кто не смотрел наше первое видео, покажу еще раз. Вот так выглядит трейлер, в котором мы перевозим машины. Тут лежат наши вещи. И вот в эту вот конструкцию помещаются две машины, да? Да. Вот отсюда мы будем забирать машину. Такой вот домик. Это максимум, что я могу вам показать. Сейчас мы ждем ответа от заказчика, чтобы он вышел и дал нам свою машину. Такая машинка, Land Rover. Все-таки владелец вышел 2019 года. Так, фотоотчет. Как вам цвет, ребят? Нравится, нет? Так, это выглядит изнутри. Ровно 50 тысяч миль он сдает ему. 50 тысяч миль. Так. Такие движения. Трудности работы. Трейлер конченый просто. Как он на нем это делает, я вообще не понимаю. Трейлер не наш, потому что все мы рассказали в первом видео. Трейлер мы это взяли в аренду у человека, который временно не работает. Стандартная процедура крепления колес. Вот так вот все держится. Опять-таки, более подробно я все это показывала в первом видео. Не знаю, стоит ли одно и то же показывать снова и снова. Но, в общем, этот ремень держит колесо, чтобы машина никуда не укатилась. Закрепили переднее колесо. Тоже такой ремешок, который... Что он делает? Он очень плотно лежит к... Вот здесь специально прорезиненная штука, которая впивается в резину. Ну, типа, не протыкает, а просто впивается и держит ее, плотно. чтобы машина не держится. И все. Ой, она держится. Очень мало места и негде места браться. столько же, сколько и там. Просто здесь нету вот этих прутьев. Типа, я не знаю, как он Чтобы вылазит. вылазить, да? То есть не за что держаться, когда ты вылазишь. Итак, сейчас мы направляемся в Форт Майерс. Нам ехать полчаса. 34 минуты на... Да, 34 минуты. Знаете, почему владелец этого Land Rover не появлялся на связи? Он играл в баскетбол. По-моему, очень весомая причина, да? Ты как считаешь? Точно, я так и думал, пока ждал его. Да, ну просто у человека свои дела, ну бывает, ничего страшного. Едем за второй машиной, по времени все хорошо, так что увидимся уже там. Забыла сказать, возможно, скорее всего, 100% качество видео будет меняться на протяжении всего видео, потому что я не всегда могу носить с собой камеру и все подснимать. Но я стараюсь, насколько хорошо я могу, чтобы сделать лучшую картинку, которая возможна в определенной ситуации. Итак, мы приехали за второй машиной. Такой тут интересный гаражик. И вот, собственно, наша машинка, которую мы забираем, это Камара.
из трансформеров, Бамблби. У некоторых это, возможно, будет машина детства. Опять-таки фотоотчет, как всегда. Такая красивенькая. Даже не знаю, что про нее рассказать. Легенда. Да, легенда просто. Такой салончик. Как вам, ребятки? Трушный. Ой, бутылка воды какая-то. Такой, да, просто боевая классика, я считаю. Можно? Как тебе? Прикольно. Боевой звук. Привет. Это поворотник. Четкий. Да видишь, какое радио тут. Да. Еще играет что-то. Да. Бай-бай. Пока. Кстати, взяла себе кроксы из дома, потому что в кроксах намного удобнее разуваться, обуваться, постоянно в машине сидишь, не хочется в кроссовках. А в кроксах в самый раз. Смотри, сзади нормально место? Типа закройся, блин. Ё-моё, ребята! Да! Застегиваем эту машину тоже. Если вы знали, что в таких машинах только вот здесь у водителя вот такое зеркальце, мини-зеркальце, слева вообще нет зеркала. Как они ездили, мне интересно. Ну, в те времена не было столько машин с такого плотного трафика. Шли? Для чего вот эти штуки? Это ремпы, они сюда ставятся. А, Типа, если машина очень еще ниже, чем в свете, по ним движется. понятно. Можешь попробовать поднять? Нет, Попробуй. Даня решил взять меня на понт. Полина не смогла поднять ее. Неправда. Пукала и не смогла. Неправда. Решил такой, поднимешь? Да, ты не поднимешь. Давай с пола. С пола? Да. Давай. Полина захотела поднять эту штуку. Поаккуратней. Обращайте. Я в шоке. Такие девочки. Умница, смотри-ка сильная. Итак, мы забрали две машины уже. Range Rover 2019 года, англичанин. И вторая машина Bumblebee из трансформеров 1969 года, Camaro. В хорошем состоянии, не в идеале, но в очень хорошем состоянии такая, пушечная. Как тебе цвет синий и желтый? На Range Rover прикольный цвет, а Camaro типа это для них такой основной цвет. Обычно. В общем, после этого мы заехали в ближайший Walmart. Мы купили ленточки, сейчас будем трак украшать. А этой штукой мы заклеим задние стекла, задние и боковые, Новый год чтобы у было нас. темно и Это новогоднее. это На него свет. наклеим лампочки. Вот и такие эти банты у нас фантики. есть. И там еще две такие эти штучки. Потом покажем. Короче, просто хочу показать ассортимент, сколько здесь всего уже новогоднего. Тут всякие такие милые фигурки. Они все вон играют. Шары. Куча всякого декора. Даня, мы не наводим тут суету. Ой, ребенку дай. Классно. Мне очень понравилась эта клюква. Она, смотрите, она как будто в снегу Мы такая. не понимаем, куда ее вешать. Ну, Мы сейчас- да, нам и так Нет. достаточно. Может, Тут такие всякие- банки, что ли? Нет. Такой Дед Мороз, давай еще себе поставим в машину. Короче, куча всяких елочных игрушек, шаров, лампочек. Это Сейчас ничего мы не еще идем искать, закрывать лобовое стекло У нас от она была, солнечного просто она света. чуть Она старая умокренная. и... Ну, кошачка. И- Моя любимая Полиночка выбирает себе гель для душа, чтобы мыться и чтобы вкусно пахнуть. Она и так, конечно, всегда вкусно пахнет. Это как бы прикольно. Не могу решить.
И началась у нас генеральная уборка, генеральная... Сейчас будет вставочка. Трансформация нашей кровати, которую в прошлом видео мы, в принципе, собирали с нуля, ну, почти. Но в этом видео мы ее исправили. Теперь эта малышка вот такой высоты. Обрезали. Очень удобной, комфортной. Все помещается, сиденья лучше откидываются, больше места. Снизу все убрали, разобрали. Теперь все Отерли удобно. весь салон, здесь могли Сейчас мы до блестеть. этого дойдем дальше. Сейчас я сделаю полный обзор покупок. Вот эти банты мы купили. Это я уже Банты. показывала. Банты. Бантики. Банты. Бантики. Это мы приклеим туда на заднее стекло. После того, как да. приклеим вот эту вот оберточную бумагу. Она здесь с такими снеговиками, елками. Короче, Новый год. На нее сверху Задние так боковые стекла мы заклеим, и заднее вот это стекло. Кто-то скажет, типа, а как же ты будешь сзади видеть? А ну здесь не надо, здесь есть камера. Которую я тоже показывала Да, в прошлом да. видео. Короче, все в прошлом видео. Такие Много будет браслетики у отсылок. меня еще, кстати, есть. Такой рандомный просто. Это акула Полинки. Это браслет, это- отслеживающий акулу, да, в океане. Это я в Израиле покупал. Это защитный. Это резинка Полинки. Это вторая резинка Полинки. Этот браслет я получила, когда пожертвовала денег животным на корм. И там такой просто обычный браслетик. И цепочка из белого золота. Дальше мы купили вот такой прекрасный новый Twix с Дедом Морозом, новогодний. Я такой еще ни разу не видела. Купили такие два носочка. Один с котиком, другой с собачкой. Мы повесим тоже сзади. Вот так с двух сторон, короче, там где-то на крючки разберемся. Мы решили навести новогоднюю полностью атмосферу. Да, духи мы используем как освежитель воздуха. А, кстати, освежитель воздуха. Вот такую штуку мы купили. Тоже новогодняя. Здесь с каким она запахом? Ванильный. Вот такие штуки. Что это? Это, если кто не знает, думаю, многие знают, это если вдруг у тебя колесо проткнуло, ты можешь его сам починить, вставив жгут, если это прокол небольшой. Нужная вещь. Потом мы купили микрофибру тряпочки, купили спрей, да, для стекол, очистки да. салона. Даня начал вытирать стекла, вытер всю машину снаружи и изнутри. Дальше скотч. О. Купили вот такие лампочки. Полный привод, компетишн, полный М-пакет. История на Hyundai уже есть здесь 10 лет. Может, друг твой СТО, но мне как-то все равно. Вхожу боком на кольцо. Дальше. Купили мы, в общем, вот такие вот лампочки. Мы их тоже повесим где-то там сзади, либо по периметру, либо как-то на Короче, потолок. мы делаем новогоднюю атмосферу. Разберемся, они 5 метров, я думаю, нам хватит. Батарейки мы тоже для этого взяли, потому что всегда покупаешь какую-то ерунду, и батареек на них нет. И последнее, last but not least, я купила себе гель для душа, выбрала все-таки Даня не надо, Даня просто моется шампунем. Ой, этим, мылом. мылом Даня моется. Прикиньте, он волосы моет мылом. Вот напишите мне, пожалуйста, в комментариях ваше мнение, срочно. Лучше всего. Срочно. Что вы думаете про то, чтобы мыть волосы мылом? Вот просто мнение со стороны. Дальше, куда мы держим путь вообще? Мы опять направляемся в Шарлотт? Не в Шарлотт, ну типа не в Шарлотт, почти. пригород Шарлотта. Там прикольное, кстати, место, вот куда едет Land Rover. Там у чела дом, он стоит прям у озера. То есть это огромное озеро, и у него участок такой, типа, вот здесь стоит дом, и вокруг все Он озеро. на 3 стороны, короче, Да. в воде. И мы у него за раунд-трип, мы ему привозим этот Land Rover, забираем синий Гелендваген 65, он сказал вроде, но написано у меня 63, может врет. Даня не от балды берет все эти машины, и фоткает он тоже не себе в галерею. Есть специальное приложение, в котором видны все заказы, откуда, Цены. куда, цены, номера телефонов, куда Вот, звонить. допустим, я могу показать доставленные грузы, у меня здесь 150 доставленных машин за все время. Вот у нас сейчас 2 запикапленные машины, а вот, допустим, фотки сюда идут. Вот Land Rover мы тоже фоткали. 105 фото пикапа и Камара 117 фото. В общем, сегодня мы выдвигаемся в ту сторону. Мы проедем немного, я думаю, миль. Ну, часа 3, может, еще проедем. Сейчас время 11:30 Да, почти. надо так и выезжать уже. У нас сегодня 3-я ночь в траке. Первая была дискомфортная и мне, и Полине, хотя я больше чем полгода работал, но мне надо было тоже дискомфортная. На второй ночи сегодня мы спали лучше, но все было равно чуть не жарко, так. Но мы сегодня проснулись в Майами. мы все сделали, и я думаю, будет гораздо лучше. Прям шикарно, и мы будем уже спать
не в Майами, где ночью 22 градуса. Я думаю, может, будем спать в Эре, где там будет 15-16 градусов. И будет прям как комфортик, да. Всего хорошего вечера, ночи и готовьте чаеку, погнали. Ну что, Даня решил собраться и приклеить все-таки прямо сейчас сзади вот эту бумажку подарочную, оберточную. В итоге повесили носочки, приклеили пару бантиков. Вот так вот это все выглядит. По-моему, очень уже уютно и по-новогоднему. Да. Мы остановились на какой-то заправке, подкачиваем колеса. Время уже 1:20 ночи. Что делаешь? Короче, здесь система у этих трейлеров такая, что внутри каждого колеса находится подшипник, который вращает колесо. И болезнь, что эти подшипники начинают люфтить вот так. Видишь, оно входит. Из-за того, что оно входит, подшипник все сильнее и сильнее начинает колбасить. И потом просто его ломает, и колесо вылетает. Периодически эту херню нужно снимать и типа подтягивать ее, этот подшипник. Поэтому важно, да, каждый раз проверять Я проверял состояние. примерно раз в 1000. Миль? Да. Я не знаю, когда проверял этот владелец. Я решил сейчас проверить, и не зря, потому что они все расшатаны. Этот экземпляр у нас Это вообще расшатано очень сильно. особенно жесткий. Вот это бы отлетело, если бы мы еще 1000 проехали, а может и меньше, оно бы вылетело. Сейчас у нас будет командная работа в попытках помочь вот этому колесу. В общем, вроде бы все починили. Я нашел смазку, смазал еще по кругу все эти 6 подшипников. Просто мы сейчас проедем, допустим, 20 минут, я проверю его. Там еще проедем. Если все будет, то будем ехать. Сейчас мы едем спать. Час ехать до Рестере, где мы будем спать. Мы смотрим ютубчик Зубарева. Здесь навигейшн. Здесь наш YouTube видео. Я все еще его делаю. Да, удачи нам. Надеюсь, колесо не потеряется. Я тоже. Итак, мы доехали до Тампы, до зоны отдыха. Таким образом мы закрываем окошки. Что у нас делает Даня? Он делает нам огонечки. На самом деле они очень мило выглядят. Да. Сейчас уже 4 утра и 12 градусов на улице. Ночью будет 9, типа под утро. И мы будем спать с печкой, да? Да, наверное. Без печки мы замерзнем. Подшипники смотрел, но слетела крышка на колеса. Из-за того, что много смазки я залил, она отлетела. Это плохо? Завтра скотчем ее перемотаем. У нас свои методы решения проблем. Вот так получились наши огоньки. По-моему, очень миленько. Из обычного скучного трака мы сделали новогодний. Скорее всего, увидимся уже завтра. Доброе утро. Мы все там же, где и вчера, на вот этой рест-эрии. Я уже сходила, сделала все утренние процедуры. Здесь не так много чего есть, просто место для остановки, сделать все свои дела. Ночь, на самом деле, прошла хорошо, было очень удобно спать, и мне, и Дане, за ваше здоровье. Всем привет. Доброе утро. Доброе. 4 часа дня. Даня только выходит к вам на связь. Да, занят. Даня взял себе покушать, сделай обзор на еду. Бургер не только себе. Сырные палочки, это мак н чиз бол и картошка. Вау. Наша остановка на заправке Loves. Мы здесь для того, чтобы что? Распечатать сайны на машину. Потому что мы уже вам говорили, что без них ездить нельзя. Можно, но лучше не надо. Можно все в этом мире. У нас новый вид транспорта. Хобби-хорсинг. Поехали. Ну что, сейчас почти 9:30 вечера. Мы совсем скоро уже будем выезжать из Флориды. Мы сейчас находимся в Джексонвилле. Точнее, мы проехали, да? Джексонвилл — это последний такой крупный город во Флориде. Ребят, здесь 4 градуса Цельсия. Уже 3.
Вы не подумайте, что это ненормально. Я просто жила в постоянном 20+. Ну, не постоянно, ладно, последние 5 лет. И я зимний человек, окей? Я люблю много сезонов. И для меня видеть нормальную, адекватную температуру, соответствующую сезону, это просто... Поэтому я очень рада, что я нахожусь в комфортной зоне. И мы хотим доехать до Колумбии. Это в South Carolina, Южная Каролина. В общем, куда-то едем, туда едем, но чем выше мы едем, тем холоднее. Логично. И если мы доедем до Колумбии, то там ночью будет 0, -1. Минус. Я адекватно реагирую на погоду? Может? Ладно. Я адекватно. Я просто очень excited. В предвкушении, короче, этой погоды. Все, едем. Как тебе, не устал? Нет. Привык? Нормально? Да. Мы приехали на агрокультуру. Опять-таки, в этом подробнее рассказывала в прошлом влоге тоже. При выезде из Флориды есть такая штучка. Пункт такой, где проверяют, что ты везешь. Нельзя вывозить всякие овощи, фрукты, всякие растительности. Опять-таки, как и в тот раз, мы очень быстро, незаметно это прошли. И едем дальше. Доброго вечера, дамы и господа. Купили Subway, такой сэндвич. Взяли из трака, из чемоданов куртку, штаны. Я взяла другие кроссовки, потому что я в шлепанцах хожу чуть ли не. Сейчас покушаем и поедем дальше, да? Да. Итак, мы едем, смотрим фильм «12 лет рабства». Мне этот фильм посоветовал Даня. Мне когда-то посоветовал его мой лучший друг Гуга. Пользуясь случаем, передаю привет. Гуга, привет. Наступило 1 декабря. На улице 2 градуса. Я вообще в шоке, но мне это очень нравится. И хотела показать вам еще, забыла вот такой магнитик с Джорджии, штат персиков. Надеюсь, что у меня получится собирать по какому-то презенту со всех штатов, где мы будем. Там иней. Иней? Иди сюда. Пар изо рта. Капец. Подожди. О май гад, ребята. Ну что, у нас 2:30. Наконец-то доехали до зоны отдыха. Да, не устала чуть-чуть. Или не чуть-чуть. 2,5, по-моему, часа до места выгрузки завтрашней машины. Поэтому мы пойдем спать. Увидимся через секунду. Для вас это будет секунда, для нас целая ночь. Доброе утро. Мы уже проснулись. Время 11:30. На улице что-то около 10 градусов. Вообще комфортно, не холодно, не жарко. Вот прям вот идеальная погода. Я уже сходила, почистила зубы, сделала утренние процедуры. И сейчас мы планируем выезжать, поехать в душ на заправку. И потом будем направляться уже в сторону доставки первого автомобиля. Должны были мы проснуться еще раньше, между 9 и сколькими? 10. Кто не мог встать вовремя? В этот раз у нас вот такой вот душик. В принципе, набор одинаковый. Вентилятор, фен, раковина, зеркало, туалет, полотенце, тоже цветы для декораций, стульчик для инвалидов и вот такая душевая кабина. A few moments later. Ну что, чувствуешь себя как младенец, правильно? Помылись, переоделись. Я наконец-то в штанах. В итоге мы взяли 2 лазаньи, соусы и попить. Нам приятного аппетита. Вернемся позже. Масти. Женщина едет. Ты удобно? Если честно, кстати, нет.
Мы уже на подъезде к дому. Что, мы на месте. Очень красивые края. Очень красивая природа, дома. Лес. Так прохладненько, свежий воздух. Мы не можем доехать к самому дому, потому что там негде будет нам развернуться. Поэтому чуть-чуть заранее остановились. Мы выкатим Камаро, который тут стоит. Заберем Range Rover. Поставим на его место новую машину. И на сегодня по машинам все. Камаро нам нужно будет отдавать завтра. Вот такое здесь очень интересное, милое, уютное место. Спокойно, тихо, свежо. И мы. Вы посмотрите на это мастерство. Вот так это и работает в таких узких трейлерах. Тут вообще нету места. Подано. Почему? О, ступенька мне выдвинулась. Почему я дверь сама открываю? Можно спросить? Извините. Рабочий момент. Чтобы вы понимали, пока мы не пришли на эту работу, Даня мне постоянно открывал двери. А сейчас вообще уже разленился. Ой, озеро, да, я сниму. Куда ты так гонишься? Вау. Красивое, правда засвечено и все. Вот это бейби мы забираем. Такая машинка. Все, исправляемся. А ручку мне. Все, пока-пока. Такой у нас открывается вид на озеро, закат. Очень красиво. Наша машина следующая, которую мы забираем. Валим, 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 валим на гелике. Гелен, ваген, ваген, ваген на делюге. Серьезные ребята сзади в кожанке. Подруга садись рядом, поехали ко мне. Валим, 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 валим на гелике. Гелен, ваген, ваген. Прошу вас. Открывают двери. Красиво. Какие доводчики. Боевая классика. Ну синий гелендваген это тумач, конечно. Так как гелик прикольный аппаратик. Черный был бы Брабус вообще. Звучит хорошо. Не, ну вообще фу. Фу? Мне не нравится он, я не знаю, он не едет, ничего. Вот что это, ну... Вот X5M валит, а это что? Ну, стреляет. Хоть в этом плюс есть. Давайте, закрою с первого раза. Опыт у меня имеется. Все. Идет мне эта машина. А это ему идет машина? Напишите в комментариях. Внутрь я на нее сел и зацепился. Дырка в попе. Смотрите, какой у нас здесь красивый вид. Это просто что-то с чем-то. Это, ну, очень красивая осень. Сейчас в Старбаксе. Я беру мой любимый зимний напиток. Can I please do 2 iced gingerbread oat milk chai? Здесь какие миленькие кружечки, кстати. Вот наши 2 прекрасных кофе. Мы сейчас зашли в продуктовый магазин. Тут обзор, что мы взяли. Во-первых, у нас появился новый с нами компаньон. Такой мишка. Взяли крабовые палочки. Сет роллов. Ролл номер 1. Салат, типа с кальмарами. Poke bowl.
приехали в стиралку. Вот так это выглядит. Такой вот зал просто с миллионом стиральных машин. Сушильные машины, бильярдные столы, какие-то игровые автоматы. Оплата здесь только копейками, поэтому мы в банкомате внутри этой стиральной комнаты берем кэш, чтобы превратить его в копейки, чтобы заплатить за стирку и сушку, и порошок, кондиционер, короче, все покупается. Звук денег, а мы даже не в Лас-Вегасе. Мы всего лишь в стиралках. Банкомат этот не сработал. Пришлось мне попросить какого-то парня дать нам наличку, а мы ему прислали по карте деньги. Короче, все сложно, но что не делаешь ради стирки. Выбор порошков. О, сколько стоит? 25 центов? 125? $1.20. $1.25. Вау, какая милашка! Таня, короче, закинул туда в нерабочую. Ладно, перекладываем. Что одна монетка? И оно запустилось на одну монетку. Может, до тебя кто-то оплатил. Еще мы оплатили бильярд. Шары нам выкатились. А Киев? Нет. Где-то, милый мой, потеряла силы, я ты приди, первою зарей. Где ты, милая, я потерял все силы, я как хочу рядом быть с тобой. Доброе утро, страна! Мы приехали выгружать комара. Мы ехали максимально по какому-то колхозу, по каким-то деревням, сельская местность какая-то, там прям фермы, коровы, лошади, непонятно что. И, в принципе, салон, недосалон, куда мы выгружаем машину, выглядит вот так вот. Просто какой-то гараж, вот такой значок. Просто тут пару домов, заправка буквально вокруг. Сейчас температура 4 градуса, кстати, 11 утра. Стандартный залаз. Она еще и плохо заводится, ребят. А нет, она все-таки заглохла. То, малышка приехала туда, где она соответствует по вайбу. Я думаю, кто-то ее, наверное, здесь приобрел и будет рассекать по колхозным дорогам. И по стандарту все фоткаем. Сейчас мы поедем обратно в Шарлотт забирать вторую машину. Такой вот чисто американский ресторанчик. К нам пришла первая еда. У меня такой супчик из картошки, такой как мини-пюрешка. Очень вкусный супчик. И у меня так называемый Arnold Palmer. Это смесь холодного чая и лимонада. То есть половинка-половинка, и очень вкусно. Дань тоже какой-то супчик, да? Я сам не знаю, что это супчик. Какой-то куриный? Наверное. Да. Что пьешь? Пиво. Апельсиновый сок. Теперь у нас пришло наше основное блюдо. Я взяла себе просто стейк, гуакамоле, помидорки. Это asparagus, как по-русски фасоль. Нет. Спаржа. Спаржа, да. Суп не доела, суп вкусный. У Дани что у тебя? Вот слишком много, я не ожидал, что будет так много всего. Здесь какие-то стрипсы, сырные палочки 2, какие-то мини-бургеры. Мини-бургеры. Еще раз приятного нам аппетита. Типа еда должна идти сама себе в рот, да? Да. Мы уже доехали до салона, откуда будем забирать машину. Сейчас я вам покажу салон. Узнаете салон, нет? Это тот самый салон из первого видео в Шарлотте, где мы забирали Rolls-Royce, Бетролина. Сейчас мы будем забирать другую машину. Буквально через пару минут нам ее дадут. А вот тут тоже интересный экземплярчик будет. Вот так этот салон выглядит при свете дня. А то в тот раз было только ночью. Здесь полно всяких
дорогих, хороших машин. И очередную такую мы будем забирать сейчас. Поработай головой, чтоб купить свои мечты. Все вокруг решает кэш, все остальное понты. Это понты, это понты. Это понты, это понты. Это понты, это понты. Не смотри, где я, лучше смотри, где ты. Это понты, это понты. Это понты, это понты. Это понты, это понты. Отвечаю за свое, отвечай за свое и ты. Сосед построил себе дачу и воткнул забор. Это уже по традиции. Так выглядят ключики. Макларен. Мне идет, смотрите, ноготочки новые. Едем во Флориду обратно. Ехать 8 часов. Доехать до финала. А напишите, пожалуйста, в комментариях, что вам больше интересно. Вот какие-то лайфстайловские вставки, когда мы что-то рассказываем, показываем. Или все-таки интересно посмотреть на пейзажи тоже. Потому что я вот не знаю, мне кажется, уже дороги я очень много наснимала. Она примерно одинаковая в таких краях. Ты просто едешь, деревья, дорога. Как бы тот колхоз, ладно, хоть что-то необычное, я его сняла. Но остальное, я вот не знаю, интересно вам на это смотреть или нет. Вы заказывали такси? Там столба нет. Такси, вези. Вы знали, что Skittles сделали гаммис? Да, я же тебе говорила. Это мармеладки от Skittles. То есть они не твердые, они вот мягкие. Мы едем в Питер, только во Флориде. В Питере пить. Реально есть такой город Сейнт-Питерсбург. То есть Санкт-Петербург. Поняли, да? Сейчас 11 с чем-то утра. Такой вот райончик, на самом деле, не совсем похож под район Макларена, где будет стоять Салон, это просто что за Тифа? Это Тиффани салон. Тиффани салон, да. Готовы? Cold start? Да. Я смотрю, нормально. Все нормально. Кстати, одна интересная особенность про Макларены. У них нету парковочного режима. Чтобы поставить ее на парковку, ты ставишь нейтраль и ставишь паркинг. То есть она нет кнопки паркинг. Есть только D, R и N. То есть вперед, назад и нейтраль. Прикольно. На всех Макларен. Че он покатился как бабушка? Я думала, он хотя бы поедет хорошо. Уехать же нужно красиво. Покупать эти тачки, но не ездят они так, как надо. Нам надо сейчас ехать забирать Chevrolet Corvette 57 года. Вы офигеете, что это за машина? Это просто отвал головы. У нас еще один трип. Мы сейчас поедем чуть-чуть в обратную сторону, чтобы забрать еще одну машину. Так у нас освободилось место. Тоже интересный экземпляр. Мы сейчас едем по мосту. И что там было написано, ты говорил? Там было написано, что очень длинный мост, проверьте уровень топлива. Предупреждение типа, кто едет с маленьким запасом бензина, чтобы он не закончился где-то на мосту. Короче, да, мы едем в мост. Там landscape, города на фоне. Простите, ребят, то, что трясет, потому что мы на мосту, во-первых, а во-вторых, у меня нет стабилизатора. Если что, я, как и говорил, я вчера доехал до конца, я ехал до 5 утра и доехал до Тампы. 700 миль с утра я проехал, то есть, а не останавливаясь с заправки, я проехал где-то 590 миль. Мы в Тампе, а это значит, что настало время корвета. Окей. Какая милота. Смотри, как удобно. Ой,
Вот это прикол. Приехали. Ой, прикольный, конечно. Даня по размеру с машиной вообще огромный. Вот такие у нас движения. Спустила колесо одно из 6. Приехали в королевство шин. Королевство это тоже нам ничего не помогло, поэтому мы в нашем любимом Walmart покупаем вот такую штуку, потому что наша не подошла. Нам она нужна в любом случае. В Walmart есть, оказывается, сервис автомобилей. Нам придется снять самим колесо, отдать им колесо, и они уже что-то с ним сделают. Смотрите, какой у них милый миньон из покрышек. Такой прикольный. Еще вот это колесо внутреннее, вон то. Поэтому надо откручивать 2. Смотрите, Данин домкрат поднимает 12 тонн. 12 тонн. А вот эта фигнюшка нам дали, поднимает 2 тонны. Снял Данечка 2 колеса. Вот, из-за вот этой проблемы мы потеряли весь день. Вот не могло оно вот так вот не делать, а? В общем, они отказывались нам помочь из-за того, что это не их ответственность, это нельзя починить и так далее. Но мы договорились, есть другой мужчина, у которого смена начинается через 15 минут, он согласился нам помочь. Мы очень рады, надеюсь, что реально все будет хорошо с этим колесом, и мы наконец-то уже его сделаем. Кратко, взяла себе такой long sleeve, мне просто нужна была какая-то кофта с длинными рукавами. Здесь прикольные рукава, что вот так вот пальчик засовываешь, она вот так, мне нравятся такие кофты. Дальше взяла себе новый душ, просто хоть какую-то, мне уже не важно. Взяла такой блеск для губ, такой карандаш для губ. И от Maybelline вот такую тоже помаду, если кому-то это интересно. Нам починили покрышку. Сейчас будем ее ставить обратно. Время уже 5:30. Мы сломали где-то 2. Вот так это выглядит, то, что нам починили. Итак, вот вам последние кадры этого корвета. Мы его доставили. Я узнала, что на самом деле эта машина была в их семье с самого начала. Это машина его отца. Там такой пожилой мужчина ее забирал. И сейчас он ее полностью перестроил для своей жены. Там из оригинала осталось только колпачки на колесах. Все, он очень счастлив, ему очень все нравится. Сейчас мы немножко в ловушке, потому что мы приехали, где тупик впереди, и нам придется через всю длинную улицу сдавать задом. Вот кто придумал рэм, да? Вот здесь можно увеличить яркость, уменьшить яркость. Но, когда ты сдаешь назад, у тебя вот эта вот фигня горит максимально ярко, что ты не видишь из-за нее свои зеркала боковые. И она не уменьшается. Это не работает. Что за дурак это придумал? Типа, ну, вот, она мне очень мешает. Полина загораживает ее вот этой фигней, чтобы я нормально мог ехать. Потому что она мне в глаза слепит прям. Да. Все, ужас. Сейчас мы едем отвозить Гелендваген. Забыла еще сказать, этот корвет, он на самом деле попал у них под воздействие урагана, который был 2 года назад, ураган Ян. И эта машина стояла в гараже, у них затопило дом, и воды в машине было под руль. Понимаете? И, в общем, все эти 2 года он сейчас восстанавливал эту машину, полностью пересобрал и так далее. И мы ее привезли к нему обратно в руки. И приехали мы на тоже самое доброе место отдавать этот... Но уже с другой машины. Да, Гелендваген. Еще раз покажу вам домик, если вы вдруг забыли, как это прекрасно выглядит. Вот мы выгружаемся. Ну все,
И эту тоже вернули домой. Малышку. Рубрика «Гениальные парковки» Ровно я не влезу, то есть раз, продолжается. 2, 3, 4, 5, 6, Смотрите, какой Дани новый костюм. 8 мест мало, чтобы запарковаться ровно. Вообще, мне нравится его костюмчик. Мы Да-да. приехали кушать. Такой стол тебе устроить на твою попу большую. Кошмар. Нам предложили нормальный стол. Даня сказал, что ему мало места. Ему нужен стол побольше. Теперь у нас целая конференц-комната просто. 2, 3, Тут 4, стол на 5, человек 6, 7, 20. 8 на 8. 8, 10. 8-10, да. А это для одного Дани и меня. Итак, начинаем мы с закусок. У меня супчик. Это французский луковый суп, French onion суп. Такая подушечка сыра и снизу там луковые эти колечки. У Дани тоже такой суп-пюрешки какой-то Без понятия. из лобстера, креветок. Попри- Основное блюдо нам принесли. Еще тут все напитки. Это сангрия из красного вина, mac and cheese, макарошки. Это ребрышки. Это Я что? не знаю, что это. Не знаю, что. Похоже вообще на курицу, если честно. Да, курица. У меня лобстер, грибочки, стейк и картошечка, там сметана, сырочек. Короче, не знаю, в меня это точно все не влезет, в Даню тоже, судя по всему. Но вот такой вот у нас сытный ужин. И обед, и завтрак, все в одном. Я думаю, на этом стоит закончить нашу длительную поездку. Если вы досмотрели до этого момента, спасибо вам большое. Мы вас очень ценим и любим. Сейчас нам нужно срочно уезжать в Майами за новым заказом. У нас сел аккумулятор в машине. Мы через дорогу нашли просто этот бустер. Куда в какие-то кусты зашли. Мы без рук. Мы не можем. 3-4 рулька полбэма. Всем спасибо за просмотр. Всем пока. Всем пока. Об этом всем в следующем видео.